Русская народная сказка «Репка». Посадил дед репку и говорит: «Расти, расти, репка сладка, расти, расти, репка крепка». Выросла репка сладка, крепка, большая-пребольшая. Пошел дед репку рвать. Тянет, потянет, вытянуть не может. Позвал дед бабку. Бабка за детку, детка за репку. Тянут, потянут, вытянуть не могут. Позвала бабка внучку. Внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут, потянут, вытянуть не могут. Позвала внучка жучку. Жучка за внучку, внучка за бабку. Бабка за детку, детка за репку. Тянут, потянут, вытянуть не могут. Позвала жучка кошку. Кошка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку. Бабка за детку, детка за репку. Тянут, потянут, вытянуть не могут. Позвала кошка мышку. Мышка за кошку, кошка за жучку, жучка за внучку. Внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут, потянут, и вытянули репку. Вот и сказке конец. А кто слушал, молодец!